Модуль Аркадия 3. Неисправность была. Мигала вся индикация на ней. Не реагировала ни на насос, ни двигатель, вообще ничего. Если у нас аналогичный такой модуль. На том модуле было заменено по питанию электролиты, вздулись. Здесь химистры насоса взорванные, были диоды пробитые. Вот этот маленький СМД был сгоревший, дорожка тоже полностью была сгоревшая. Вот эти были сгоревшие химистры, вот этот был сгоревший, заменили. Он вроде пошел. Набирает обороты. Насосик тоже работает.